Хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение Аллаха нашему любимому Мухаммаду, его семье и сподвижникам. Мы постараемся коротко рассказать вам о доме пророка, мир ему и благословение, потому что более подробное ознакомление займет много времени. Часто в интернете и в соцсетях можно найти рассказы о том, что кто-то зашел в дом пророка, мир ему и благословение и так далее. Все это ложь. На самом деле можно лишь зайти за ограду. Например, если вы заходите во двор школы или университета, означает ли это, что вы зашли в директорскую? Нет, конечно. Когда вы заходите за ограду, то между вами и пророческой могилой находятся еще две закрытые стены. Все это мы покажем детально. Что касается самой пророческой мечети, то земля, на которой она первоначально была построена, принадлежала двум сиротам – Сахлю и Сухейлю, сыновьям Рафия ибн Амра из племени Бану Наджар, находившимся на попечении сподвижника Асхада ибн Зурара, да будет доволен им Аллах. Когда верблюдица пророка, мир ему и благословение, опустилась на колени, он сказал, что остановится на этом месте. Братья-сироты пожелали подарить землю пророку, но пророк, мир ему и благословение, предложил им назначить цену за это место. И Абу Бакр Сиддык, да будет доволен им Аллах, оплатил стоимость участка из своих личных средств, заплатив 10 золотых динаров. Поэтому великая награда за приобретение земли для пророческой мечети принадлежит именно ему. И это считается первым вакфом в исламе. Размер первой мечети был 60 на 70 локтей, то есть 30 на 35 метров. Полная площадь 1050 квадратных метров. Изначально сподвижники освободили территорию. В Бухари приводится, что на этом месте находились могилы многобожников, какие-то развалины и старые пальмы. Место было расчищено сподвижниками и был положен фундамент глубиной в 3 локтя. Затем был сложен каменный фундамент и возведены стены из глиняных кирпичей. Вместо столбов использовались стволы пальм, а крышу построили из пальмовых ветвей. Стройка продолжалась приблизительно 7 месяцев. Кибля изначально была направлена в сторону Аль-Аксы. С восточной стороны мечети находилась земля Хариса ибн Нумана Аль-Хазраджи, да будет доволен им Аллах. Он подарил ее пророку, мир ему и благословение, чтобы он построил жилище для своих жен, матерям правоверных, Савди ибн Зама и Айши бин Абу Бакр. И с южной стороны в конце мечети были возведены жилища для них. Комната для Айши, да будет доволен ею Аллах, и комната для Савды бин Зама, да будет Аллах доволен ими. Эти комнаты также были построены из глины, кирпича и пальмовых ветвей. Их размер был приблизительно 7 локтей на 10, где-то 3,5 метра на 5 метров. И как приводится у Бухари, молитва совершалась в сторону Иерусалима 17 месяцев, а согласно преданию от Муслима 16 месяцев. После этого киблу перенесли из Иерусалима в Мекку. Южную дверь закрыли и открыли с северной стороны. Так комнаты жен пророка, мир ему и благословение, оказались в передней части мечети. И сам пророк, мир ему и благословение, умер в комнате Айши за пределами мечети. Здесь мы покажем некоторые ложные фотографии могилы пророка, мир ему и благословение, которые люди вешают у себя на стенах. Например, посмотрите, что сказано под этой картинкой. Это то, что увидели только 0,1% мусульман мира. Это могила самого достойного из людей Мухаммада, мир ему и благословение. У того, кто смотрит на картинку, возникает вопрос: а где же могила Абу Бакра и Умара? Да будет доволен ими Аллах. Это просто обман и насмехательство над верующими. На самом деле здесь изображена могила Джалалуддина Руми, находящаяся в Турции. Следующая картинка еще хуже. Когда вы заходите в Равду, разве перед Минбаром вот в таком виде есть могила? Я был поражен, услышав, что эту картину продают за 30-40 долларов. На самом деле это находится в Палестине. Также это фото из Турции. Это Джалалуддин Руми, а это могила султана Ахмада в Турции. Но смотрите, что написано на ней. Это очень большая проблема, и мы должны показывать людям истину. Здесь мы видим примерное изображение дома пророка, мир ему и благословение. 3,5 на 5 метров. Пророк, мир ему и благословение, умер в юго-западном углу комнаты Айши, да будет доволен ею Аллах, на деревянной кровати. Это было величайшим потрясением для сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Они были в замешательстве и растерянности. Некоторые отказывались верить в его смерть. Абу Бакр поспешно зашел в комнату Айши и нашел пророка, мир ему и благословение, лежащим на кровати. Он поднял покрывало с его благородного лица. Да будут мои родители и все люди выкупом за него. Наклонился и поцеловал его в лоб и сказал: да станут отец мой и мать выкупом за тебя. Аллах не даст тебе вкусить смерть дважды. Что же касается той смерти, которая была суждена тебе, то ты уже встретил ее. Ты был прекрасен при жизни и также прекрасен и после смерти. Затем Абу Бакр зашел в мечеть, где были слышны громкие голоса сподвижников. Он поднялся на минбар и повелел им успокоиться, а затем сказал свои известные слова: тот из вас, кто поклонялся Мухаммаду, мир ему
ему и благословение, пусть знает, что Мухаммад умер, а кто из вас поклоняется Аллаху, пусть помнит, что поистине Аллах живой, который не умирает». А затем прочитал аяты из суры семейства Имрана в доказательство своих слов. Эти аяты были ниспосланы во время битвы при Ухуде. Мухаммад всего лишь посланник, до которого тоже были посланники. Неужели же, если он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять? В другом предании сказано, что он прочитал аят из суры Толпы: «Поистине ты смертен, и они смертны». Также передается, что Умар спросил: «Это в книге Аллаха?» Ему ответили: «Да». И тогда ноги его подкосились, и он упал на землю. Затем сподвижники омыли тело посланника Аллаха, мир ему и благословение. Непосредственное участие в этом приняли Али ибн Абу Талиб, Аббас и Фадаль ибн Аббас, Кусам ибн Аббас, Шакран, вольноотпущенник пророка, мир ему и благословение, и Усама ибн Зайд, да будет доволен Аллах ими всеми. Также говорят, что участие принял Афс ибн Хавля аль-Ансари, да будет доволен им Аллах. Затем тело пророка, мир ему и благословение, завернули в 3 куска йеменской ткани, и люди стали заходить к нему поодиночке для совершения заупокойной молитвы. Сначала зашли мужчины, потом женщины, потом дети. Сподвижники разошлись во мнениях относительно того, где похоронить пророка, на кладбище Баки или в другом месте. И Абу Бакр Сиддык, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я слышал, как пророк, мир ему и благословение, сказал: пророков следует хоронить на том месте, где они умерли». Сподвижники убрали его кровать и вырыли могилу на ее месте. Вот здесь вырыли нишу, стенка прямо вниз и в ней ниша. Поэтому получается, что благородное лицо посланника Аллаха, мир ему и благословение, обращено в сторону Киблы. Его благородная голова находится со стороны Равды, а ноги смотрят в сторону кладбища Баки. Айша, да будет доволен ею Аллах, осталась жить в этом же доме, поскольку у нее не было другого дома, и она отделила могилу пророка, мир ему и благословение, завесой. После смерти Абу Бакра Сиддыка, да будет доволен им Аллах, согласно его предсмертному завещанию, он был похоронен рядом с пророком, мир ему и благословение. И Айша, да будет доволен ею Аллах, подвинула завесу и осталась жить на этой части комнаты. Затем в эпоху Умара, да будет доволен им Аллах, он обновил стены комнаты Айши и построил их из кирпичей. После, когда Умара, да будет доволен им Аллах, ранили, он попросил у Айши разрешения и, получив ее согласие, был похоронен в ее комнате. И тогда она построила стену, разделяющую могилы от ее комнаты, от которой осталась часть размером 72 сантиметра на 5 метров, плюс маленький дворик снаружи. В 58 году по хиджре умерла Айша, да будет доволен ею Аллах. Дверь комнаты закрыли, и никто больше не зашел в ее комнату. И до наших дней эти комнаты находятся за пределами мечети. Затем в 88 году по хиджре, когда после смерти мухаджиров их дома опустели, и люди начали из-за нехватки места заходить в них во время пятничных молитв, Валид ибн Абдуль-Малик посоветовал Умару ибн Абдуль-Азизу расширить мечеть. И после обсуждений и согласия людей, Умар ибн Абдуль-Азиз разрушил все дома, прилегающие к мечети, кроме дома Айши, да будет доволен ею Аллах. К тому времени восточная стена ее дома ослабла и разрушилась, и Умар построил ее вот в таком виде. Построил ее из черных прямоугольных камней, похожих на камни благословенной Каабы. С 3 сторон толщина стены была 73 сантиметра, кроме восточной стороны, где толщина составляла примерно 63 сантиметра. Затем над комнатой сделали деревянную крышу, и для защиты комнаты была построена вторая стена, пятиугольная, из таких же камней. Высота ее примерно 6 метров и 25 сантиметров. Эта стена, как и стены самой комнаты, сплошная, со всех сторон, без проема. Работы по ее возведению были завершены в 91 году по хиджре, и после 91 года по хиджре никто не заходил в комнату Айши, пока приблизительно через 790 лет один из углов северо-восточной стены не дал трещину. Вот этот угол. Было видно, что внутренняя стена наклонилась наружу, и правитель после обсуждения с учеными в Равде решил реконструировать стену. Для этого открыли наружную стену, и через разрушение в северной и восточной стенах комната была видна изнутри. Стена была открыта в этом углу. Это первое открытие комнаты Айши после почти 8 веков. И в группе, которая зашла внутрь, был ученый из Медины, автор книги Вафауль-Вафа, Нуруддин Али Ас-Самхуди, да помилует его Аллах, который умер в 911 году. Он, да помилует его Аллах, пишет: во-первых, у комнаты нет двери или следа от двери. Во-вторых, он взял землю из комнаты, и она была песчаной, влажной, без пыли. И в-третьих, пишет, что возвышенность могил почти незаметна. И в-четвертых, пишет, что уровень пола комнаты ниже пола мечети на 60 сантиметров. По причине того, комната была закрыта со всех сторон, а снаружи уровень земли поднимался. Давайте вернемся чуть назад. В 247 году по хиджре правитель Мутаваккиль закрыл эти стены со всех сторон мрамором, высотой почти 1 метр. Вот смотрите.
Затем в 548 году правитель Аль-Муктафи поднял облицовку еще на метр. А в эпоху мамлюков, как мы сказали, с этой стороны, вот этот угол был открыт. Стена открылась с восточной и северной стороны, и комната была видна изнутри. И затем сам Худи, да помилует его Аллах, говорит, что размер комнаты был 7 локтей на 10 локтей, то есть 3,5 на 5 метров. Во время реконструкции комната была закрыта теми же камнями, и с восточной и южной стороны обе стены были соединены, и толщина стены получилась 1 метр и 72 сантиметра. А здесь метр и 82 сантиметра. А здесь метр и 36 сантиметров. А здесь осталось, как и было, 73 сантиметра. Но здесь в углу получилось метр и 36 сантиметров. И стена пятого угла толщиной 63 сантиметра. Также вместо деревянной крыши был построен купол, вот такой формы. Крышу до купола закрыли черными камнями и дополнили белыми камнями. Высота его примерно 18 локтей, то есть от 8,5 до 9 метров. В последующем мраморную облицовку подняли до 3 метров со всех сторон. Разрушение старой стены начали примерно 14 числа месяца Шаабан, а строительные работы начали 27 Шаабан 881 года и закончили в 7 Шааваль этого же года. Обе стены были наглухо закрыты 7 Шааваля 881 года. И с этого дня до настоящего времени ни один человек не зашел в комнату Айши, да будет Аллах доволен ею. Президенты, короли и другие важные лица и работники могут зайти лишь в загороженное помещение, которое мы сейчас увидим. Ты как посетитель заходишь через ворота Салям и выходишь через ворота Бакии. Вот эта дверь называется дверь госпожи Фатимы, да будет доволен ею Аллах. Раньше здесь была деревянная решетка. Первый, кто огородил это место и поставил решетку, был Рукнуддин Захир Бейбарс. Когда он прибыл в Медину с визитом, приблизительно в 667 году по хиджре, то увидел, что вокруг стен комнаты Айши люди совершают действия, противоречащие шариату. И он построил деревянное ограждение высотой в 3,5 метра и оставил 3 двери. И он построил деревянное ограждение с высотой в 3,5 метра и оставил 3 двери. Эта решетка сохранилась вплоть до второго пожара в мечети, который случился в 886 году. И вместо сгоревшей решетки поставили вот эту, сделанную в Египте в 887 году, и которую через город Янбу доставили в Медину и установили в 888 году. С западной стороны на ней написано «Установлено в эпоху султана Абу-Насра Ашрафа Кайтбайя в 888 году по хиджре, что соответствует 1483 году по-григориански». У этого ограждения было несколько дверей. Эта дверь с восточной стороны названа в честь госпожи Фатимы, да будет доволен ею Аллах, поскольку она находится напротив ее комнаты. Другая дверь со стороны Киблы называется дверь покаяния. Дверь с западной стороны называется дверь посетителей, а дверь с северной стороны, которая была установлена в 724 году по хиджре, называется дверь Тахаджуда. Если зайти через эту дверь, то можно увидеть вот такую картину. Сюда заходят все высокопоставленные гости, президенты, короли и так далее. Здесь мраморный пол. Слева расположен михраб периода мамлюков. Надписи и почерк на нем относятся к эпохе мамлюков. Этот михраб находится на месте комнаты Фатимы, да будет доволен ею Аллах. Поэтому его называют михраб Фатимы, да будет доволен ею Аллах. Заходя через эту дверь, равда получается прямо за тем ограждением. За михрабом находится деревянный сундук, в котором хранились драгоценности и подарки от османских правителей, преподнесенные пророческому дому. Этот сундук также называется сундуком госпожи Фатимы, да будет доволен ею Аллах. Некоторые думают, видя это изображение, что это могила госпожи Фатимы, да будет доволен ею Аллах. Но это не так. Ее могила, да будет доволен ею Аллах, находится на кладбище Бакии. Последний османский правитель Умар Фахри Паша в 1363 году по хиджре переправил все содержимое сундука на поезде в Турцию. Теперь посмотрим другую дверь. Если мы зайдем с северной стороны и пройдем к западной, равда будет на той стороне. Это та стена, которую построил Умар ибн Абдуль-Азиз, да будет доволен им Аллах. Здесь находится деревянный ящик, сундук. В него ставили благовония из сандала,
и наполняли помещение ароматом сандала, розы и амбры. Во время уборки сундук выносят наружу, а после ставят на место и закрывают покрывалом. Тот, кто видит этот сундук, сразу говорит: «Вот сундук пророка, мир ему и благословение». Это большая проблема. Делают фотографии и затем вешают у себя дома. То есть совершают ту же ошибку, которую совершили христиане, руководствуясь чувствами и эмоциями. Чрезмерность в чем бы то ни было – это большая проблема и ошибка. А вот это покрывало из ткани изготовлено в эпоху короля Фахда, да помилует его Аллах, в 1405 году по хиджре. Наши братья посетили завод по изготовлению покрывала, и с ними были шейх Абдурахим Амин, да помилует его Аллах, который сделал роспись на покрывале. Они сняли размеры и поехали в Мекку, где соткали его и повесили вместо старого в 1406 году. Старое покрывало находится на фабрике по изготовлению покрывала в Мекке. Согласно преданию, первым, кто покрыл эту стену, является Хайзуран, мать Харуна Рашида, а по другому преданию, один из визирей мамлюков по имени Абу Аль-Хайджа. Расстояние отсюда до Равды 4,5 метра. Внутри это помещение чистит и подметает специальная служба. Теперь посмотрим с лицевой стороны. Заходя в мечеть, вы приветствуете пророка, мир ему и благословение, с этого места. Президенты и другие важные гости приветствуют отсюда. Ты приветствуешь снаружи ограждения. Они изнутри. Ни ты, ни они ничего не видите. Но мы удивились и были разочарованы, что многие люди, даже обладатели знаний, думают, что эти выступы и есть могилы. Говорят: «Я видел». Ко мне подходили и говорили: «Я заходил в место с каким-то принцем или с каким-то президентом и видел могилу». «Да, что ты там видел? Опиши мне». «Ну, я видел эти выступающие углы». Брат мой, это лишь указатели, которые были установлены раньше, когда было мало посетителей. Чтобы люди знали: первая округлость – место для приветствия пророка, мир ему и благословение. Вторая – граница приветствия Абу Бакра, да будет Аллах доволен им. Третья – граница приветствия Умара ибн Аль-Хаттаба, да будет доволен им Аллах. Когда количество посетителей увеличилось, эти знаки нанесли и на покрывало. Здесь приветствие пророка, мир ему и благословение. Здесь Абу Бакра, здесь Умара, да будет доволен ими Аллах. И когда их стало еще больше, перенесли за ограду. Расстояние от этой ограды до могилы пророка, мир ему и благословение, примерно 7 метров и 25 сантиметров. Обратите внимание на эту серебряную плиту. Ее подарил султан Ахмад I в 1026 году по хиджре. Он написал в начале: «С именем Аллаха, милостивого и милосердного», а затем аят: «Сообщи моим рабам, что я прощающий, милующий». Затем аят: «О пророк, мы отправили тебя свидетелем, благовествующим и предостерегающим». Затем мольба и затем имя султана. Это что касается внутреннего вида. Многие посетители спрашивают: «Братья, почему вы усложняете мусульманам и посетителям?» Снесите эти стены и дайте спокойно посмотреть на могилу пророка, мир ему и благословение. Какая мудрость в этом? Почему ты не можешь посмотреть на могилу? Потому что Всевышний Аллах ответил на мольбу пророка, мир ему и благословение, в которой он попросил: «О Аллах, не превращай мою могилу в идола, которому будут поклоняться». Если бы люди могли подойти к могиле, что бы произошло? В течение 1 или 2 дней могилы не было бы видно. Всю землю растащили бы. Смешение женщин и мужчин. Люди убивали бы друг друга. Один Аллах знает, что бы там творилось. Поэтому Аллах защитил пророка при жизни и после смерти. И если бы он, мир ему и благословение, был среди нас, то, клянусь Аллахом, не позволил бы взывать никому, кроме Аллаха. И если бы был среди нас, то, клянусь Аллахом, не дал бы преклониться ни перед кем, кроме Аллаха, и просить помощи у кого-либо, кроме Аллаха. Пророк, мир ему и благословение, сам воспитал нас и научил этике, когда сказал: «Если просишь, то проси у Аллаха, и если обращаешься за помощью, то обращайся к Аллаху». И все пророки были отправлены с одной целью – обратить творение к Творцу. Всевышний Аллах не сотворил ни ангелов, ни пророков, ни посланников, ни джиннов, ни людей, ни небеса, ни землю, кроме как для самого себя. Я сотворил джиннов и людей только для того, чтобы они поклонялись мне. Надеюсь, я не сильно вас утомил. Извините за долгий рассказ.
Но хочу обратить внимание на распространенную среди людей и в книгах историю о Махмуде Нуруддине Занки и двух мужчинах, которые хотели украсть тело пророка, мир ему и благословение. Единственный источник этого рассказа — это Мухаммад ибн Ахмад аль-Матари, да помилует его Аллах, автор книги «Та'риф бима анисатель хиджра мин ма'алим дариль хиджра», скончавшийся в 741 году по хиджре. Эта книга исследована шейхом доктором Сулейманом ар-Рухейли, да помилует его Аллах. В ней говорится, что этот случай произошел в 557 году по хиджре, когда Махмуд Нуруддин Занки трижды увидел во сне пророка, мир ему и благословение, который обратился к нему: «О Махмуд, спаси меня от этих двух светловолосых мужчин». Он посовещался с советниками, и они подсказали ему отправиться в Медину и раздать подарки жителям с тем, чтобы увидеть среди них этих двух мужчин. Махмуд так и сделал. Он прибыл в Медину, привезя с собой свыше 1000 загруженных животных, и зашел в город незаметно. Но как можно в маленькую Медину незаметно войти с 1000 загруженных животных? Это указывает на приукрашенность рассказа. Затем говорится, что он сел в мечети вместе со свитой, и никто его не узнал, и начал раздавать подарки и милостыню. Но в Медине жили люди из рода пророка, которые не могут брать милостыню. Согласно рассказу этих двух мужчин, он не увидел и в конце спросил, остался ли кто-нибудь. Ему сказали, остались двое. Он сказал, пусть они придут и получат то, что получили вы. Мужчины пришли, и он понял, что именно их видел во сне. Он попросил их пригласить его в гости. А когда пришел к ним, он поднял кровать и обнаружил под ней туннель, который приказал залить свинцом, а их казнил. На этом рассказ заканчивается. Но большинство историков после Аль-Матари дополняют этот рассказ, что Махмуд Занки залил вокруг могилы свинцовую стену. И это неправда. Один из тех, кто раскритиковал эту историю, это сам Худи, да помилует его Аллах, автор книги «Вафа биль Вафа». Он, да помилует его Аллах, говорит: «Прежде всего я удивляюсь этому рассказу». Чему же ты удивляешься, шейх Самхуди? Он говорит, как этот рассказ дошел до нас, но не дошел до известных историков, живших в эпоху Махмуда Занки в Шаме. Кто же они? Например, Ибн Ас-Сакир, автор книги «Тариху Димашк». Он жил в период Махмуда Нуруддина Занки и написал его полную биографию, но не привел этот рассказ. Затем писарь канцелярии правителя, который знал все его тайны и везде сопровождал его, написал в книге «Аль-Барк Аш-Шами» подробную биографию Махмуда Занки, но не упомянул этот случай. Также современником Аль-Матари был автор книги «Сияру А'лями Нубала» имам Захаби, да помилует его Аллах. Аль-Матари умер в 741 году, а Захаби в 748. Он тоже написал историю Махмуда Нуруддина Занки, но не привел этот рассказ от Аль-Матари. Почему же? Потому что сам Аль-Матари в конце рассказа говорит: обратите внимание, в этом и есть весь секрет. Что же он сказал? Он сказал: так мне рассказали те, кому это рассказали. Это значит, что рассказ не имеет цепочки передатчиков. Имам Захаби приводил в своей книге только то, что передано известным путем. Также из наших современников, раскритиковавших этот случай, автор книги «Мадина между прошлым и настоящим», да помилует его Аллах, Шариф Ибрагим ибн Али Али-Айяш. Он говорит: достаточно нам Аллаха, и какой он прекрасный покровитель относительно тех, кто привел этот рассказ. Как может быть такое, что пророк, мир ему и благословение, всегда обращался к Аллаху за помощью при жизни, а после смерти обратился к людям? Аллах спас его от Амра ибн Туфейля, спас от многобожников курайшитов, спас от иудеев, спас от женщины, которая добавила яд в еду в Хайбаре. Затем он говорит: это большая трагедия и очень большой обман. Как пророк, мир ему и благословение, обращался к Аллаху за помощью при жизни, а после смерти обратился не к нему. Аллах защитил пророка в жизни и после смерти. В благородном Коране Всевышний сказал: Аллах защитит тебя от людей. И также сказал: ведь ты у нас на глазах. Прошу у вас прощения за долгий рассказ. Да благословит Аллах и приветствует пророка Мухаммада.